Всех приветствую на своем канале West Автокрафт. Вот сегодня такой вот обзор. Машина Ford Mondeo 4. Вот. Приехала с мотором. Мотор 2.5 турбо, 220 лошадиных сил. Застучал мотор. Вот. Как стучить не стали снимать, потому что стук прям стоит хороший. Вот. Сливаем масло, откручиваем патрубки, снимаем кондиционеры, расслабляем сейчас все болты. Вот, сняли фишки. Вот. Мотор весь в масле. Уже до этого он делался. Да, Владимир? Да. Делался. Вот. И не раз. Мотор стоит от Volvo. Вот его номер. Ребят, вот он номер его. Вот. Масляный радиатор. Вот. Будем разбирать, смотреть, что с ним. Вот. Сейчас ослабляем болт. Сейчас сбрасываем ремень, вот, чтобы увести в бок компрессор кондиционера. Чуть-чуть не выходит он, что-то там. Мешается. Подрамник. Вот, все, пошел. И вот он вытаскивается. Вот так вот пока пусть висит тут. Да. Так, болта, видишь, уже нет одного. Ага. Какие-то рукожопые собирали этот мотор. Да, ничего не почистили, ничего, блин. Отломили он ушко. Да, там поломали болт. Что-то тут резали. Резали на болт. шкиву на все. Будем снимать сейчас. Сейчас снимаем датчик. Нажимаем сюда на две сбоку этих. Вот датчик. Вот он. Вот датчик. Снимаем. Убираем штекер. Вот провода. Граждане, бизнесмены, предприниматели, кто не заключил договор с региональным оператором на вывоз мусора? А это уже штраф для юрлица до 250 тысяч. Отсоединяем крепление щупа масляного. Вон он там. Вот. Его плохо видно. Если его посветить. Вон он. Там. Вот. Все, открутили. И сейчас он высунется. Вот там вот. Тащим аккуратно его вверх. Вытаскиваем. Все, вон он пошел. Откручиваем с теплообменника шланги, антифриз. Да, шланги, конечно, усталые. Надо пойти под замену. Это печально, какие-то шланги. Антифриз, папа, с водой, что ли, размешан? Да, может быть, старый какой-нибудь. Либо самый дешевый, который. Он чем дешевле, тем он прозрачнее такой. Сливает. Пробочка крутить надо. Ну, а то сейчас давление давай польется.
Че, второй шланг будем сюда откручивать? Да. Откручиваем второй шланг. Да. Сейчас может чуть не надо. Попробуем в сторонку. Так, сейчас очень второе. Так. Чего? Ничего нет. Все слилось, короче, с одного шланга. Вообще посмотрим. Звездочки. Так. Тут две. И вон там одна, которая вот неудобна. Все говорят, надо кронштейн снимать, вот этот вот. Вот. Попробуем без снятия кронштейна. Вот. Правильно все посрывали? Звездочка. Вот здесь вот натворили дела. Разбили мы все. Он даже не затянут один. Ну, видно, неудобно. Так, а вот этот вот придется отбить. Может залезть. Пошла. Болты надо будет, скорее всего, новые Болты меня. под замену, потому что все заезженные. Может, даже подтекало из-за них. Что, они не прикрученные? Нет, 3 затянуты, один верхний не затянут. Ну, а масло как раз с этой стороны и тоже подсачивалось. Возможно, с турбинки. Вот этот, с обратка. Герметиком Ну, тут как замазали бы- с поверхности. Все, откручиваем его. Вот. А хотя в других видео все показывают, что 100% надо его снимать. Вот этот кронштейн. Вот он, кронштейн. Выпиливают там. Да, неудобно. Да, это, но просто этот кронштейн держит ось. Привод надо снимать. Да, привод, ось все держит. Тут, короче, как-то вот так. Опа. Вот. Откручиваем последний болт. Выкручиваем. Смотри, даже это. Смотрите, стружка. Ну да. Стружка Ну, просто ползет. Сейчас Знаешь, я это он- поближе. Знаешь, здесь Посмотрите, вон, видите? Вон стружечка. Сразу понятно. Вот она, видите? Может, не видно, конечно. Вон она, блестит. Начинаем откручивать болты на поддоне. Вот по кругу.
можно выкручивать свободно их все, они все равно поддон приклеен на герметик. Да. Не, парочку мы оставим, чтобы сдернуть его. Все равно 2 болтов не хватает. Ну, да закажем. Два болта. По данным Гисметео, сегодня в Волгограде облачно. Ветер северо-восточный 3-5 метров в секунду. Температура воздуха минус 5-7 градусов ниже 0. Осадков не Все, все по кругу начинаем откручивать. Волгоград 99,2 FM. Реклама. Спешите только до 1 марта. Выставка движущейся гиганта ледового периода. Выставка движущихся и говорящих искусств. У Камурья. Дом офицеров. Ежедневно. Вот они. Телефон 57 71 57. Код 844 без возрастных ограничений. А помнишь, как мы в детстве на санках с гор... Не забудьте вот этот болт сбоку. Вот откручиваем. Крепление коробки. Да, коробки крепления. Вот. И с той стороны вот он находится. Тоже. Вот, откручиваем его. И потом начинаем его потихоньку сдергивать. Оставили 2 болта. Приклеили его. Капитально. Потихоньку. Крючочком его Так, еще поддеваем. один остался. А вот не докрутили болт. Вот он. А здесь Видите? резьбы нету, блядь. Не затянуто. Масло текло туда оттуда. Ну, Всё. нарезать резьбу придется. Придется все перерезать. Так, еще раз проверяем все болты, чтобы были сняты. Смотрим, все откручено. Тут все откручено. Тут один болт и с той стороны. Ну, давай пробуем. Все там налепили. Оп, все, отошел. Опа. Потекло. Всё потекло. И с той стороны, да, надо дернуть. Все, зашатался весь. Откручиваем страховочный. Страховочные болты, да, убираем. Один и второй с другой стороны. Поехали. Ну все, снимаем поддон. Аккуратно. Смотрим, что в поддоне. Что потом? Что в поддоне. Стружечка. Ну да, есть так. Вот она. Вот так. Крапельки, видите? Чтобы не накапало. Так, смотрим. Да ты не увидишь отсюда. А, посвети туда, маслоприемник. Масло капает. Ага. Разбирать. Разбирать, мыть, смотреть. Вот. Так, ничего пока не видно. Сейчас будем снимать. Снимаем маслоприемник, откручиваем. У него 2 болта. Раз и 2. Нет, там должно. А вот сюда, вот еще крепление, ага. Сейчас польется. Так. Я не полилось. Вот теперь можешь снять. Ну, надо посветить. Надо светить. Фонарик есть? А вот лампочкой посветил. Ты отсюда не увидишь. Ну, там какая-то грязь, да. Надо фонарик. Вот.
Ну, там не будет видно. Ну, там полный он. Вот. Похож. Проворачиваем коленвал. Там головочки на 30 одеваем, прокручиваем. Смотрим его. Вот. Вроде не шатается. Вот. Ну что-то такое большее подозрение, что это третий застучал. Третий коренной возьму. А, Да? не, первый. Первый? Первый. Разбитый вообще. Первый шатунный? Первый шатун. О, ну шатунный еще как-то, блин, если это хорошо, что Ну, коренной не задело. Не зацепило. Вот. Ну, давай тогда прокрутим, начнем с него, С него и начнем. Владимир. С Давай. него мы и начнем. Поменяемся. Вот. Начнем. Так. Вот, проверяем его. Сейчас он не стучит так. Отдает. О, Да, он план разбит. вот, смотрите, подписчики. Вот. А сравниться с другим, вот с этим, допустим, да, он не болтается. Вот, начинаем его откручивать. Снимаем бугель. Оп. И там хана. И там. Шатуну. И вкладыш. Смотрите, как он провернуло. Посмотрите. О, его там не один день швыряло. Видно, на нем ехали. Посмотрите, товарищ. О, и один, и второй. Посмотрите, как его... Да, Овал под замену. Очень большая лыжа. да. Здесь даже он съел его просто. Мгм. Ни один токарь его не расточит. Да, тут посмотрите, прям. Вот, и скорее под всего, замену. бугель под замену. Да, посмотрим, Владимир. Шатун под замену. Шатун, да? Да. Шатун под замену. Ну да, и Он его шатун разбил. под замену. И такой шатун уже ставить Ну нельзя. все, тогда Просто что, заключение есть. Сейчас будем смотреть, искать, думать, что будет выгоднее. да, что будет выгоднее, контрактный мотор, либо искать коленвал. Все. До свидания, подписываемся.